Ой, все, кошмар. Подождите. Какой у вас запрос? Чувствую, что мной пользуются. Меня ни во что не ставят. Я все время тревожусь, будто в любой момент что-то может случиться. Мне некомфортно, небезопасно. Я обошла кучу психологов, мне никто не помог. В вашем случае отлично поможет дверь Mileti 5. Надежная, плотная, защищает ваше личное пространство. Отсекает лишних людей. Только вы и те, кого вы впускаете. Ею вы закрываетесь от чужих и внутри становится спокойнее. Вы точно психолог? Нет, я менеджер салона быстрой двери. Но с тревожностью эта дверь справится на отлично.